бумаги вопрос. То же самое сейчас мы будем настаивать, чтобы в этом законе не учли наши интересы, если то, что мы являемся переселенцами, я себя вообще, честно говоря, считаю беженцем. Но как такового статуса нам не дают, соответственно, у нас нет никакого социальной защиты. Поэтому хотелось бы обратиться в кабинет министров, к нашему премьер-министру Яценику, чтобы он все-таки наладил бы работу по части хотя бы минимального социальной адаптации всех граждан, которые были или от военного вторжения России на территорию. прежде всего. Что касается а, разработок законов по выделению определенному социального жилья, хотя бы временного, но постоянного, я бы хотел бы сейчас благодаря этой площадке обратиться ко всем экспертам, специалистам, кто может нам в этом помочь, разработать концептуальный закон, либо же программу которая будет адаптирована к сегодняшней ситуации, понятно, что Украина сейчас стоит, ну, как бы война идет, и денег ни на то не хватает, ни на это не хватает. Но не нужно забывать, что мы не по своей воле покинули территорию войны. И государство по факту нас не защитило ни там, ни сейчас, ни здесь. Поэтому если и дальше такое будет продолжаться, то это будет показательное отношение к самому народу со стороны, ну, со стороны так, нашей власти. Что касается депутатского корпуса, мне бы хотелось, чтобы в, в, в эти комитеты, которые разрабатывают эти законопроекты, чтобы они разрабатывались для людей. И чтобы на эти комитеты приглашали и нас, в том числе, те, которые а, хотели бы свое видение представить в этих законах. Поэтому вот одно из таких важных пожеланий. Сегодня а, действительно у нас остается... Одна из, скажем так, проблем, то что некого, и не, ну, то есть не то некого, а некуда селить людей. Люди прибывают ежедневно, реально. А, спасибо киевской администрации, что они открыли нам коммунальные предприятия, но, к сожалению, они не безразмерные. Почему? Потому что для того, чтобы дальше финансировать эти, эту гуманитарную миссию, киевскому голове а, необходима официальная... Даже так решение Киевского совета на выделение денег на то, чтобы это все профинансировать. Поэтому я призываю депутатов, ну, депутатов Киевского совета, будьте любезны, соберитесь на э, скажем, ну, это на проведите, скажем, как ваши сборы, выделите деньги для того, чтобы э, те предприятия, которые открыли сейчас, скажем так, свои двери, поселили беженцев, у них возникает сейчас финансовый вопрос. То есть деньги закончились, там администрация э, киевского администрации, ну, как бы же не взыскала никакие небольшие деньги. Как бы, но это прошел месяц, все, денег заканчивается. Дальше у людей возникает вопрос, где нам дальше жить. Хотел бы э, призвать э, скажем, собственников гостиниц Киева, они полупустые стоят, по примеру, Братислава, обратите внимание. Им не нужно было ничего для того, чтобы взять и чисто гуманитарную миссию для себя открыть и поселить нас в вот, там не знаю совести. Почему? Потому что ну как бы все же мы люди, все мы граждане Украины, надо друг другу помогать. Я понимаю, что все ищут какую-то выгоду, прибыль какой-то.